Привет, мои дорогие! С вами Анна Тюмерова. И мы с вами сегодня будем делать вот такие веточки вербы из сладких конфет. Делаются они очень легко и быстро, поэтому если вы вдруг еще не успели заготовить какие-то подарочки на вербное воскресенье, приступайте к этому мастер-классу и делайте эти ветки вербы вместе со мной. Радуйте своих родных и близких, своих малышей, детей, внуков, племянников такими оригинальными подарочками на вербное воскресенье. Как их делать, я сейчас покажу в этом мастер-классе. Поэтому присоединяйтесь, готовьте маленькие сладкие конфеты и делайте вместе со мной. Для изготовления веточки вербы нам нужно совсем немножко материалов. Если говорить об инструментах, то это самые базовые инструменты: термопистолет, ножницы и линейка. Гофрированная бумага темно-коричневого цвета и белого. Проволока толщиной 1,2 мм, можно взять и потолще, берите любую, которую у вас есть, можно даже взять алюминиевую, медную и все что угодно. Главное, чтобы она была достаточно прочной и не быстро гнулась и была удобная для работы. Я беру 1,2 толщиной миллиметра и длина моей проволоки 40 сантиметров. И, конечно же, мне нужны сами конфеты. Можно взять фундук в шоколаде, миндаль в шоколаде, такие маленькие конфеты. Я выбрала еще меньше по размеру, вот такие вот маленькие карамельки. Именно их я буду применять для изготовления такой ветки вербы. Длина конфеты 2 сантиметра. И толщина самой конфеты примерно 1 сантиметр, чуть-чуть побольше, от 1 до 1,5 сантиметров. Вот такие вот карамельки я буду применять для того, чтобы сделать котятки для вербы. В первую очередь беру белую гофрированную бумагу и отрезаю полоску, равную 8 сантиметров. Из этой полоски мне нужно сделать отрезки по 1,5 сантиметра. Для одной веточки нужно будет от 4 до 8 таких заготовок. Длина 8 сантиметров и толщина 1,5 сантиметра. Теперь сначала делаю 2 прищипа. Вот так вот прищипываю, переворачиваю и складываю. И под этой складкой я выгибаю. Получается вот такая заготовка. Одну из них выворачиваю наизнанку. Каждой заготовке я придаю такую форму. Внутрь этой заготовки мы будем размещать саму конфету. Теперь беру конфету, хвостики загибаю вдоль самой конфетки, вставляю внутрь этой заготовки, по низу наношу термоклей и закрываю вторую часть. Вот так вот у нас конфетка закрывается полностью вовнутрь этой котятки. При этом, раскрыв эту котятку, можно легко достать конфетку. Каждую конфету я прячу вот так вот внутрь гофрированной бумаги. Заготовила 7 котяток. Теперь беру коричневую гофрированную бумагу и из нее отрезаю полоску, равную 0,5 сантиметра. Максимум 1 сантиметр. Я тут не смотрю, прям не измеряю линейкой, но примерно от 1,5 сантиметра до 1 сантиметра. Этой полоской я буду оборачивать саму веточку. Кроме полоски гофрированной бумаги, для оборачивания ветки нам с вами нужно сделать еще заготовки для почек. Одни у меня будут длиной 1,5 сантиметра и шириной примерно 0,5 сантиметра. Делаю такие надрезы для того, чтобы имитировать почки на ветке. Эту заготовку я обрезаю в форме листочка. Кверху я его заостряю, к низу заужаю и растягиваю так вот пальчиками. Делаю имитацию маленького листочка. Так я делаю заготовки для того, чтобы делать почки. Если посмотреть на веточку вербы, то верхушка зачастую без котяток, там просто почки, из которых потом будут выходить листья. И поэтому, когда котятки начинают распускаться, эти почки еще маленькие, и мы сейчас их как раз и будем имитировать. Получились вот такие маленькие заготовки. Теперь беру веточку и в самом верху начинаю веточку обклеивать гофрированной бумагой. Для этого на кончик наношу термоклей, маленькую капельку, туда вставляю гофрированную бумагу и начинаю ее закручивать. Для того, чтобы конец ветки получился более аккуратный, я его немножко еще вот так вот прокручиваю между пальчиками, чтобы он получился прям острый, чтобы была имитация действительно почки в самом верху. На расстоянии примерно 2-3 сантиметров от верха я капаю капельку клея. Беру почку, ее прокручиваю так вот между пальцами, так она у нас немножко становится более округлой, и вставляю ее на эту капельку. И вот так вот оборачиваю эту почку гофрой. Спускаюсь дальше и на расстоянии еще примерно 2-3 сантиметров приклеиваю таким же образом еще одну почку. Вторая почка должна быть приклеена напротив первой, так, чтобы они прямо напротив были. И спускаюсь еще ниже.
Теперь мы можем сделать еще длиннее саму веточку с этими почками или начать уже приклеивать котятки. Котятки за счет того, что они высокие, мы приклеиваем чуть-чуть пониже, так, чтобы между верхней почкой и котяткой было расстояние. Поэтому здесь берем расстояние примерно 4 сантиметра, 4-5 сантиметров от почки. Здесь я капаю капельку клея, туда вставляю котятку, на нее тоже немножко наношу термоклей и оборачиваю гофрированной бумагой. Котятка должна быть напротив той почки, которую мы сделали сверху. Итак, я спускаюсь гофрированной бумагой все ниже и ниже. И также на расстоянии еще примерно 4-5 сантиметров я приклеиваю следующую котятку. Так, чтобы она расположилась напротив предыдущей. И вот таким образом я приклеиваю от 3 до 7 котяток, в зависимости от того, какой длины. Во-первых, вам нужна веточка. Если веточку вы делаете маленькую, то котятки можно приклеивать чуть-чуть поближе друг к дружке. Не на таком расстоянии, как у меня, да, а, например, всего лишь на расстоянии 3 сантиметров друг от друга. Все зависит от того, для чего вы делаете эти ветки. И теперь дальше, для того, чтобы стебель был немножко потолще вдоль стебля, я наношу термоклей. Итак, снизу сама веточка у меня будет потолще, чем сверху. И обклеиваю всю веточку до самого низа, до самого конца. В самом конце мы ее либо отрываем, либо отрезаем, формируем красивый низ ветки. И вот такая веточка у нас получается. Если вы хотите сделать веточку с почками на котятках, с почками, которые еще не опали, это делается тоже очень легко, и сейчас я вам покажу. Для того, чтобы сделать не опавшие почки этим котяткам, я беру гофрированную бумагу коричневого цвета и отрезаю полоску, равную 4,5 см. Из этой полоски мне нужно сделать надрезы примерно сантиметр-полтора шириной. Получаются вот такие заготовки, 4,5 см высотой и 1,5 см шириной. Их я складываю пополам, кверху я их заостряю, но при том, что заостряю буквально верхний 1 см, ниже не спускаюсь, и снизу убираю лишний уголок, формируя вот такую основу. Вот такой листочек у меня должен получиться, его я выгибаю. То же самое делаю со всеми остальными лепестками, почками, которые мы будем приклеивать котяткам. Кверху примерно сантиметр я заостряю, снизу убираю уголочек и выгибаю. Каждой котятке, в зависимости от того, сколько у вас будет на ветке, мы делаем такую почку. Теперь беру саму котятку, на нее капаю капельку клея и к ней приклеиваю почку. Немножко ниже, чем сама котятка, так чтобы белая полоса сверху хорошенько виднелась. И вот такая вот почка с котяткой у нас получается. Именно ее мы и будем приклеивать к веточкам. Каждой котятке я приклеиваю такую почку. Можно прям на почку приклеить и потом туда вставить котятку. Принцип может быть и такой. И после того, как я заготовила котятки с почками, вот в таком вот виде, да, теперь я беру снова проволоку длиной 40 сантиметров и начинаю обклеивать эту проволоку гофрированной бумагой. Принцип начала абсолютно такой же. Сначала в самом верху формирую острие, делая вид, что это начало веточки и почка. Потом спускаюсь пониже. Пониже приклеиваю маленькую почку, которую мы заготовили. Ее прокручиваю между пальчиками, немножко закругляю. Она приобретает такую форму прям почки. И ее приклеиваю к той капельке клея, которую я нанесла. На определенном расстоянии приклеиваю следующую почку. Если вы не хотите делать этой почки, можно сразу приклеивать котяток. И теперь дальше начинаю приклеивать котяток. Капаю капельку клея, туда вставляю котятку, еще наношу немножко клея и оборачиваю ее гофрированной бумагой. Теперь спускаюсь еще немножко пониже. Я сейчас делаю немножко более плотненько, чем в предыдущей ветке, поэтому сделаю их на расстоянии примерно 3,5-3 см друг от друга. Здесь наношу термоклей, прикладываю следующую котятку и ее оборачиваю также гофрированной бумагой. Очень важно, чтобы они располагались друг напротив друга. Итак, я всю веточку обклеиваю котятками.
Теперь я веточку делаю потолще, наношу термоклей и обклеиваю ветку уже более толстую. И так до самого конца. И вот такая ветка с котятками получается в этот раз. И в зависимости от того, какая у вас задумка и что вы хотите, можно делать веточки как с котятками, так и без них. Получается очень красиво, эффектно, и верба выглядит как настоящая. Можно собрать ее в целый букетик и подарить ее своим племянникам и каким-то другим деткам, внукам на вербное воскресенье. В знак такого великого праздника, светлого праздника. Немножко сладких конфеток в таком оригинальном виде. Если вам понравился этот мастер-класс, обязательно поддержите меня, поставив палец вверх, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новинки следующих мастер-классов. С вами была Анна Тюмерова. До скорой встречи. Пока-пока!